Здравствуйте, товарищи! Сегодня с вами я, Дмитрий Егошин, и мой дружок, велосипед Stinger Graphite. И сегодня мы хотим вам рассказать одну занимательную историю. Когда я только купил этот велосипед, на нем стояли стоковые пластиковые педали. Разумеется, я сменил их на нормальные. Вот ГТЖ-шки у меня есть. То есть я их вкрутил сюда. Вот. Значит, что из этого происходит дальше? У меня через некоторое время начался стук, который на слух и на ощупь позиционируется как будто бы в каретке, но именно тогда, когда нажимаешь на правую педаль. Чаще всего бывает на левую, тоже маленько чуть позже расскажу, почему обычно левая стучит. Ну, в общем, так. Значит, что вообще происходит? Откуда вообще берется стук, который похож на стук в каретке? Ну, надо понимать, что в каретке стук кажется от того, что... как бы это сформулировать правильно? В общем, когда вы педали вращаете, вы на велосипед подаете некоторые усилия. Причем это некоторые усилия достаточно приличные, скажу вам. Так, и это усилие, значит, какие-то узлы, детали, механизмы, каким-то образом на них как-то воздействуют, что появляются щелчки. Обычно это прям щелчки. Если какой-нибудь там дробный там щелчок, да, такой тык-дык-дык-дык-дык, это, скорее всего, подшипник внутри каретки. Ну, такое бывает очень редко. И поэтому, как правило, щелчки одиночные, и, как правило, в какой-то определенной амплитуде, собственно говоря, вот из всего вот круга, да, вращения, какой-то определенной амплитуде. Как правило, где-то в передней ее части, когда давишь на педаль. Ну, обычно у всех топталки там стоят, да. Вот. Редко у кого контактники. Хотя дело-то хорошее. Так вот, что вообще может стучать в каретке? Ну, как это нам кажется в каретке? Во-первых, какие-то трещины в раме. Могут быть, в принципе, в любом месте раны может быть трещина. И из-за того, что велосипед в момент вот этого вот усилия на педаль подаваемого как бы подвергается нагрузке, вот эта трещина маленько расходится, и потом, когда нагрузка спадает, щелкивается. Ну, как правило, там ближе где-то к кареточному узлу трещины, под седлом, может быть, потому что там жопа ерзает, когда давишь, ну, и вот все такое. Вот. Реже рулевая колонка, но тем не менее бывает. Вот. Но это уж случай клинический, и трещину ее, чтобы не увидеть, ну, это надо просто смотреть хорошо. Вот, во-первых. Во-вторых, можно взять просто велосипед и, грубо говоря, руками держась за верхнюю часть рамы, значит, на каретку, поставить ногу и просто потянуть одно от другого. Ногой подтолкать или наоборот рукой от ноги потянуть. И тогда щелчки рамы, как правило, становятся слышными. Но трещины, они обычно тут, велосипеды же покрашены всегда какой-никакой краской, каким-никаким лакокрасочным покрытием. Значит, трещина обычно, если появляется на раме, значит, в этом месте трескается краска. Вот. Так, что прям вот треснуло вот где-то вот тут дропа, вот где-то там тут же. Ну, тоже бывает, кстати говоря. Ну, как правило, он не хрустит, он просто, наверное, чаще отламывается, да и все. Вот. Так вот, вернемся к нашим баранам, к щелчкам в педалях. Почему щелкают педали? Ну, самые частые варианты, это когда либо каретка на насыпных подшипниках, вот эта вот, именно каретка, не картridж, а каретка, вот тогда щелкает, потому что что-то там уже начало снашиваться, или расслабилось, или раскрутилось, или сносилось так, что люфт появился. Вот от люфта может быть щелчки. Кстати, потом, если щелчки уже появились от люфта, как правило, начинает плохо работать передний переключатель. Вот, и это тоже, в общем-то, знак, который надо трактовать как то, что дело в каретке. Вот. У меня история была несколько другая, то есть передачи работают передние как часики. Вот. Но щелчки есть. То есть первое, что приходит в голову. Если педаль левая, значит всего скорее вот шатунчик прикручивается. Вот бывает так вот, шестигранничек, бывает там как-то там болтом, что-то, неважно. Значит, очень часто бывает, что левый шатун откручивается. И щелчки издает именно вот этот открутившийся левый шатун, потому что он уже на своем конусе, на этом квадратном сидит. Вот квадратный конус, да? Нормально. Ну вот этот квадрат, он призма такой формы, что как бы некоторая конусность, если бы он был фигурой вращения, но он квадратный. Надеюсь, понятно изложил. Почему откручивается, как правило, именно левая педаль? Потому что болт закручивается по часовой стрелке, это обычно стандартная правая резьба. По часовой стрелке закручивается болт, ну либо гайка, там неважно. И если шатун чуть-чуть не сел, то он начинает, у него появляется вот в этом вот такого вот характера люфт. И в момент подачи шатуна
под нагрузкой, ну, мы же педалируем, да? Вот, если мы педалируем, я сейчас в другую сторону кручу, ну, чтобы не проворачивать колесо. Вот это. Мы крутим всегда вперед. И вот этот момент, как раз вот усилие направлено, ну, то есть сила трения, болтик цепляется с шатуном, да, и, значит, эта сила трения, ну, вода камень точит, как говорится, потихонечку, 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 потихонечку откручивает этот болт, он все дальше, дальше, дальше выкручивается, тем сильнее начинает болтаться шатун, тем сильнее начинает щелкать. Вот. Как, кстати говоря, насадить шатун получше или починить, после того, как вот так вот стало, если еще не поздно. Видео есть на канале Велолаб, я на него, пожалуй, в описании дам ссылку. Вот. Канал-то отличный, там тоже коллега-механик работает. Вообще молодец. Пацан реально. Смотрите его внимательно, он дерьма не посоветует. Вот. Так вот, с левым шатуном у меня все в порядке, а щелчки идут, когда шатун правый. Ну что ж такое? Ну, естественно, я там пролез по всему. То есть я снял систему, посмотрел картридж. Ну, картридж я не снимал, так его покрутил. Ну, вроде тоже там ни щелчков, ничего нету. Ну, мало ли там, допустим, дефектность с завода. Маловероятно. Ну, тем не менее, ну, чем черт не шутит. Все, когда в первый раз встречаешь. Нет, все в порядке. Шатуны в порядке. Сидят хорошо, плотно, не люфтят, ничего. Тем более, что правый, который по определению, он только затягивается. Ну, понимаете, да? То есть, если с правой стороны сейчас смотреть, то вот это усилие, давление на педаль, оно, наоборот, силой трения будет затягивать болт с правой стороны, где система. Сломал голову, сказать честно. Разобрал педаль. Ну, они там 2 года отходили. Там, да? Разобрал, сменил смазку. Думаю, что ж такое? Ну, может быть, в этом все дело. Собираю, ставлю обратно. Сначала все хорошо. Через некоторое время стук появляется. Ага, значит, педаль. Дело в педалях. Лазил, на 3 раза пересобрал, пересмазал. Ничего понять не могу. Вроде собираю хорошо, ни люфта никакого нет. Ну, бывает, что там педаль, допустим, вот в этой плоскости люфтит. Тоже может щелкать. Да что ж такое? Вот. А надо отметить такую вещь, что по своей самогодеятельности я стал педали закручивать не слишком сильно в шатуны. Ну, потому что, опять же, шатуны левый и правый, они имеют между собой различную резьбу. Не в смысле диаметра, а в смысле одна правая, другая левая. Для чего это сделано? Чтобы когда мы педаль крутим, даже через качение, через силу трения, какая маленькая бы ни была на качении, чтобы сама педаль из шатуна не могла вывернуться. Поэтому резьбы сделаны встречно. То есть они сделаны так, чтобы, когда вы естественным образом вращаете педали, они закручивались. Ну, соответственно, да, чтобы педали не затянулись там до одурения, пока я езжу, там, да, до следующего ТО. Я вот для себя такую методику избрал, умную, ну, в кавычках умную, что педали не нужно слишком сильно затягивать в шатун, а то потом фиг отвернешь. Ну, были моменты, да, когда там получалось, что я не мог отвернуть педали, там мне приходилось на ключ трубу надевать, там еще это целая история, там один раз упал, лбом обратно, вот ты же рассечение, ну, это вся, понимаете, вся эта порнография, она вот как бы это, ни к чему. Ну, правила охраны, туда плюс кровью, там, да, нельзя на ключ ничего не. А как тут ее открутишь? По-другому. Ну вот, как-то так. Ну и тут я уже скажу честно, моей логики не хватило понять, что же вообще происходит. А произошла на самом деле вещь простая. Шатуны и резьбы педалей, к сожалению, особенно на недорогих велосипедах, особенно на велосипедах СНГ брендов, уж не говорю там про те, которые уж совсем ашанами считаются, вот у них может оказаться так, что несколько неточно могут быть выполнены резьба на педали и ответная резьба в шатуне. Чуть-чуть другая заполненность может получиться, может быть просто изношенным каким-то инструментом их режут, или там что там происходит, я уж не знаю. Ну, тем не менее, такое бывает. И получается, что педаль имеет мизерный люфт вот в этой плоскости. Если сбоку смотреть, то есть, вот таким образом. Ну и естественно, этот люфт в какой момент проявляется? То есть, когда мы круг-то проходим-то ничего, да? А когда мы начинаем давить на педаль, вот тогда в этом месте она как бы
внутри резьбы вот немножко начинает чуть-чуть перемещаться и щелкать. И щелчок-то такой подлянский, он очень похож на именно щелчок каретки. Ну, и тем более, что момент, в котором он появляется, к этому благоволит так думать. Вот такая история. Значит, узнал я об этом на одном из форумов. Сейчас даже адрес вспомнить не могу, к сожалению, порекомендовать этот форум. Вот, почему, собственно говоря, и это видео я и делаю, чтобы вот это все дело кому-то, может быть, окажется полезным, кто-то, может быть, не будет идти вот эту всю дорогу, которую я прошел, сразу просто подтянет педали, как это положено, до требуемого усилия. Вот, да и, собственно, и будет ездить спокойно. И эти щелчки пропадут у него. Ну и опять же, ситуация обратная. То есть педали у вас хорошо затянуты в шатуны, а щелчки есть, ну, соответственно, это значит уже не педали, значит где-то надо в другом месте искать. Все логично. Вот. Ну и, а вообще, как бы поиск, это первое дело, по раме смотрим трещину, если трещины нет. Второе, смотрим, затянуты ли шатуны, хорошо ли они натянуты, именно вот эти вот в этих местах, к картриджу или каретке. Значит, третий вариант, это уже смотрим состояние каретки, если нету люфта, там вот это все дело. Если картридж, то уже проще. Ну, бывает, что и картридж, конечно, снашивается, выходит из строя, бывает там с завода бракован, бывает всякое, то есть жизнь есть жизнь. Ну, вот, собственно говоря, и если это все не помогает, то уже смотрим затяжку педалей. Хотя, ну, тут тоже, как бы, видите, последовательность такая условная, потому что, ну, может быть, вперед будет проще детали, там, педали протянуть, допустим, и вот, собственно, на этом успокоиться, и все сразу пропадет. Но вообще, как бы, основные вот эти вот вещи, откуда щелчки могут раздаваться, это как раз вот именно трещина в раме, неисправность кареточного узла, плохая затяжка шатунов и плохая затяжка самих педалей в шатуны. Вот такая история. Ну, умельцы еще, некоторые говорят, что они подкладывают какие-то графитные или медные, графитные смазки, медную пасту, ну, чтобы заполнить вот это вот пустоты в резьбе, которые возникают. Но это, в общем-то, наверное, желательно сделать не вместо, а с затяжкой. Вот. Однозначно, что педаль, которая была закручена на графит или, скажем, на медную пасту, она потом точно открутится железно. Вот. Что бы там с чем не контактировало. Вот такая, ребята, история. Надеюсь, что кому-то это будет полезно, что кому-то я облегчу жизнь вот этим своим роликом. Спасибо вам за внимание. До свидания.